Теперь буду выбраковывать оставшиеся плохие элементы. Друзья, всем большой привет. Что-то прорвало меня на изготовление батареек в последнее время. Вспомнил, что у меня есть еще баты от Приуса. Это вот никель-металл гидридные, либо никель-кадмиевые они. Я уже точно не помню какие. Надо опять смотреть, разбираться. Произошел полураспад памяти, подзабыл маленько. Ну, в общем, вот как они выглядят, батки от Приуса, друзья. И хочу с них собрать, опять же, на 25 вольт батареечки сборки. Буду ставить параллельно, последовательно, набирать необходимую емкость и необходимый вольтаж. Для этого, для начала, надо бы их все подзарядить. Вот заряжаю по одной. А потом нужно будет их все разрядить, чтобы понять, какие хорошие, какие плохие. Ведь не зря же я их поменял на своем Приусе. Сейчас у меня стоит трехгодовалая батареечка и очень хорошо себя чувствует. А это остатки моей прошлой. Ну, в общем, там вот примерно столько элементов и находится. Не так уж-то и много на самом деле. В целом, по-моему, здесь около 3 киловатт вся сборка. Давненько задавался вопросом, какие пределы заряда и разряда. Ну, вот здесь записано. 8,2 это максимум, 5,4 минимум. Это, кстати, заряжено полностью. Самая первая была заряжена. Именно после нее возникло желание снять этот видос. Чего добру зря пропадать. Людям интересно про батарейки, про новые технологии. Поэтому решил, что и это будет интересно. Перестал играться и всю батарею сделал на одну шину. Соединил все параллельно и теперь заряжаю. Сразу все элементы. Уже подходит к концу и встает вопрос, как же их разряжать, чтобы понять, нормальные ли элементы. Потому что по-любому плохие здесь есть. Не зря же я поменял ее на Приусе. Сделал интересный инструмент. Кстати, давно пора такое сделать было. Это специальный разряжатель. Как вы можете заметить, есть несколько лампочек здесь. 2 из них уже работают и пробуют на вшивость 2 элемента. Один, кстати, уже вшивым оказался. Вот этот. Здесь падает до 5,5 вольт. Считай, что до минимума. Ну, а здесь держится на 7,7. Это норма. Посмотрим, что будет дальше происходить. Может быть, раскачается вот это. Ну, а может быть, сядет. И вообще буду измерять время. За сколько сядет каждый элемент. Ток сейчас получается здесь 3,3 ампера, а здесь 2,9. Видите, лампочки, они еще как бы стабилизаторами тока являются. Сделал 5 таких вот резисторов. Их, кстати, можно комбинировать. Можно сразу все соединить и быстро разряжать. Мы получим ток 15 ампер. Либо использовать вот так по одной, либо по 2. В общем, по-всякому можно использовать. Вещь хорошая и вещь нужная. Все, вот эта плохая спустилась до 4,4 вольта. Ну, то есть вообще мало-мало емкости у нее. Ток при этом продолжала держать 2,5 ампера. По факту, по емкости, она не больше, чем вот такая литий-полимерочка. Кстати, это тоже она довольно-таки большая. Тоже 8 вольт начальных и 2,6 ампера. Так, друзья, ну раз она у нас рэпнула, значит мы можем ее распилить и посмотреть, что там у нее внутри. Очень интересно. Она разделена на банки, и вот попробую баночку одну отпилить. Ой, пшикнула сразу. Вроде бы ничего не воняет. Вот что внутри. Идем до конца, пильнул еще сбоку, чтобы вытащить. Вот так выглядит ячейка батарейки. Какой-то скотч. Вот он, электрод, друзья. Довольно-таки мощный, кстати, смотрите. Но он не из меди, какой-то металлический. Просто сталь, что ли. Беленький. Ни латунь, ни алюминий. Похоже, что просто железо какое-то. Вот так выглядит химия. Пластины.
Ничего не коротит, ничего не взрывается. Ничего не воняет, кстати. Значит, можно убрать обкладки, которые между пластин лежат. И остаются прикрепленные к электроду пластины. Вот так. Все, зарядил следующую партию. Теперь буду выбраковывать оставшиеся плохие элементы. Надо обязательно найти их. Подключил минус на общую. Ну, а плюса уже по отдельности. Из-за того, что по 5 штук сразу, я думаю, ну, за пару дней справлюсь. Разряжаются примерно за час. Какие-то быстрее, какие-то медленнее. Вот тут, видите, есть прям совсем крутые ячейки. 6,6 вольта осталось через час 8 минут. А некоторые я упустил до 2,4 вольта. Сбросилось напряжение, но это тоже были крутые ячейки, потому что через час там все равно больше 5,5 вольт показывало. Те, которые выбывают из строя, я отключаю. Видите, вот здесь 3 лампочки уже горит, потому что 2 выработали. А остальные 3 еще держатся, еще больше 6 вольт. Хотя стартовали все 5 очень хорошо, долго держались, но потом идет какой-то жуткий разбаланс. Может быть, их еще, кстати, можно как-то отбалансировать. Может, если туда-сюда хорошо погонять, они и выровняются. Уже где-то неделю ее заряжаю. Решил подрастянуть этот процесс, чтобы как можно одинаковее зарядились банки. Потому что заряжаю их все сразу, в параллель. Хочется, чтобы выровнялось в них все напряжение, потому что уже встает вопрос о полноценных испытаниях каждой банки. Создал резистор мощный. Вот эти лампочки, они не подходят для этих целей, потому что даже если их все вместе соединить, они позволяют получить около 18 ампер, а вот с этим добавочным резистором, видите, тоже пытался тут маньячить, добавлять. Короче, с этим где-то еще 10 ампер добавляется. Ну, мало. Считается, что одна такая банка может выдать 100 ампер тока. Сейчас мы займемся испытаниями, и я покажу вам наимощнейший просто резистор, который я создал для этих испытаний. Вот это резистор, мое почтение. Скручен из листов нержавейки, шириной 3 см, толщиной 2 мм. Поскручивал болтами. А чтобы вот здесь не замыкало, посоединял через резиновые трубки. Резина держит довольно-таки высокую температуру. Были мысли еще с второпласта сделать, но я так уж сильно не собираюсь нагревать, потому что резистор должен быть примерно одной температуры, чтобы не портить показания. Ибо при нагреве сопротивление его меняется в большую сторону. Также эта вещь пригодится еще и в дальнейших проектах. Потому что периодически требуется такая вещь, а взять ее негде. По емкости из всей этой батареи самый крутой элемент вот этот. За час времени разряда через лампочку у него осталось почти 7 вольт. С него и начнем тестинг. Для начала смотрим ампераж, а потом падение напряжения. — 170 ампер. А теперь падение напряжения. Сейчас у нас 8,06. При замыкании у нас 5,2. 5,2 и 170 ампер. Вот так получается. Хорошая баночка. Вот так, друзья, теперь все банки, ампераж не буду измерять, просто на падение напряжения. Вот и все. А потом мы еще по емкости их отберем. У каких больше емкость, те и будем использовать. Буду собирать в пакеты. На испытаниях большим током получил какие-то просто удивительные цифры. Смотрите. У всех этих батареек практически одинаковые значения. Держал где-то 3 секунды, и вот это измерение на 3 секунде получается. Везде где-то 5,2 вольта. И лишь немножко элементов. 4,4, 4,5. Ну, короче говоря, до 2 вольт. Ни один элемент не просел, и токи держат в принципе все.
Самые лучшие выбрал для сборки. Ну, а самые худшие поставил на разряд, чтобы посмотреть, увеличилась ли в них емкость после хорошей зарядки. Ну, а под эти надо делать медные шины. Шины буду делать из медной трубы. Можно было бы ее, конечно, и вручную расплющить. Но коли есть в хозяйстве самодельный плющильный станок специально для этих целей, то глупо будет им не воспользоваться. А вот и он, красавчик. Видите, плохо идет процесс, надо помогать. А если бы я не помог, не подплющил, еще бы хуже было. Вот так вот вроде бы нормально. Все готово. В итоге у нас получились вот такие медные шины. Теперь нужно все соединить, друзья. Получается, я одновременно запараллеливаю по 4 ячейки. И одновременно делаю их последовательными. Чтобы добиться такой простоты, нужно заранее расставить все ячейки правильно. Видите, здесь плюсы, 4 плюса, 4 минуса, 4 плюса, 4 минуса. В итоге что получается? Ячейки в любой области из 4 штук запараллелены. То есть ток мы умножаем на 4. Ну а чтобы нам набрать необходимое напряжение, 4 раза по 4 мы это все соединяем плюс на минус. Все нужно соединить гайками. Гайки будут из нержавейки. Надеюсь, ничего не будет окисляться. Делаю я его для вот этого агрегата. Это газотурбинная вспомогательная установка АИ-9. Хочу добиться того, чтобы ВСУ у меня было все время готово к работе. Не надо было подключать аккумы внешние, чтобы все было внутри. Ячейки расположу либо где-то вот здесь. Но здесь, наверное, вряд ли поместятся. Ну, либо, может быть, сверху надстройку сделаю. Посмотрим. Теперь можно протестировать, что у нас, собственно, получилось. Подключил два прибора, вольтметр и амперметр. И сейчас включу в самый жесткий режим. Это получается холодная прокрутка. Почему жесткий? Потому что двигатель не будет помогать, то есть ничего не зажжется, турбина не будет раскручиваться. И он будет крутиться на холодную, то есть без всякой помощи. Так. Все пошло, смотрим. Ну, вы все видели. Двигатель выдержал. Аккумуляторная батарея выдержала. Просадка была до 24 вольт. Это отлично на самом деле. Можно, кстати, посчитать, сколько эта батарея гарантированно циклов таких выдерживает. Ну, конечно, лучше эти циклы считать при запуске действительно двигателя, потому что потребление гораздо меньше. Ну, а так все вывозит. Ампераж, конечно, за пределами показаний прибора был больше 400 ампер. Но потом... Видимо, нагрелся электромотор, потому что напруга не проседала. И стал ток чуть поменьше, он все-таки начал показывать. Но долгое время за пределами было все. Ну и для полного счастья все-таки надо проверить в работе. Так что запускаем насос и запускаем двигатель. А сами будем опять же смотреть на токи и на напряжение. Мне кажется, сейчас он запустится просто мгновенно. На этот раз на пуск ставим. Погнали! Действительно, запуск мгновенный. Ну, вы могли заметить, когда пропал ток вот с этого прибора.
тогда и отключился электродвигатель. Он здесь отключается автоматически. Ну вот теперь действительно на этом все. Хотя нет, не все. Посмотрим, как это выглядит сзади. Как быстро пропадает пламя. Надо еще успеть добежать. Процесс пошел. Ну теперь точно все. Так что батарейка от Приуса еще поживет, я думаю. Она, по-моему, просто создана для этого двигателя.